Сера, стоп! Давай его! Его еще! Вот уходим! Давай, иди! Ромочка! Хорош его! Помогай, Саша, помогаем, Саша! Не бойся! Иди к воротам, Дим! У него, давай, прыгни. Право на него. Давай, вставляй! Еще. Вот, все, перед ним, давай. Саш, вот, разворачивайся сюда. Сам, Димочка, бежать! Ой, шире. Первый. Рез, снимай. Сзади, Сергей! Ай-яй-яй, Кепля, ай-яй-яй. Кика по мне помешал. Еще. Помогай! Первый! Пацаны, внимательно на игрока! Серега, право! Пошли, вот, можно! Стоп!
Движение, давай бить! Ай, хорош, Сереж, хорош! Стоп! Ниже лицом! Пойрачка, пойрачка! Хорош! Давай! А где третий мяч? Игровой. Пацаны, подстоп, Ранин. Маканя, есть шире! Что, блядь? Что за фигня, блядь? Он, блядь, селится себе сам. Ты судишь. Ты что не видишь? Он бежит, Саня, Саня, все! Сань! Саня! Саня! Хорош! Сань! Саня, успокойся! Саша, не видишь? давай, не взяй. Не надо! Веля, кому ты его дашь? Саша, лево, ближе, Саша. Ближе, да, ближе. Пацаны, у вас сзади два игрока! Каждый! Вперед! Подайте мяч! Давай, шире! Лево нету!
Куда, блядь? По ногам, блядь, дебил! Борется, блядь. Ты его резал так же. Масяня есть! Здорово! Ну, умница, блядь! Масяня! А если бы он не забил, ты бы на него перестрел. Подайте мяч! Серега! Дай мяч! Только туда, туда принеси, да. Право, право много, пацаны! Назад, назад! Один, принимай! Набери! Зону кидай! Играем, играем! Саша, с игроком! Играем! Как, Коля? Лево! Дай! Никто не надо. Вернули! Масяня есть! Один! Умница, Андрюша! Маш, поборись, Маш! За тем мячом бегает 3 часа, уже время тянет. Покажи.
как стоит просто на запор. Поздно. Да бейте, ну, блядь, замкнуть нахуй надо, блядь. Давай, давай! Ниже! Сёма, ниже сядь! Сёма, ниже сядь! Толь! Замена, Рэп! Выйди. Ты в центре футбола. Поработай. Если что, поменяй. Сейчас, 2 секунды пачку доставим. Далее! Ну да. 46 років, правильно? Сейчас. Трошки туда-сюда. Блядь, руки ничего нахуй, тут что-то уже останавливает. Ариш, Толяш! Возвращайся! Хорош, Маруся! Получится сегодня. Иди! Сохни уже! Давай, Саша, давай! Под тобой, Саша! Иди, Леха, забегание! Ну куда ты, блядь, потеряна? Дома! Дай! Бей! Нормально! Зажимай! Стоп! Вася! Он же штрафной. Они вдвоем летят, убивают.
Давай, давай. Иди, Борис. Давай, к вратарю. Борис. Набирай. Пиздец, я хуй. Ну и шо, блядь, проебал. Василь! Там накрываем. Никита, право. Право, Никита, право. Саша, иди. Дали у тебя, дали. Отобой! Леша, принимай мяч тут! Леха, центр, Леха! Иди в центр, Надо заморозить. давай! Он тобой будет. Ариш. Ну куда, ну ёбаный? Сколько можно по ногам? Антон! Право! Да еще дальше. Джимми, забегаем. Забегаем, Джимми. Садимся. Далее! Маш! Давай, бей! Давай сейчас сразу! Вышел мяч! Ой, ёпарас иде, бля. Ты шо, ни хера? Желтый её. Серега, может ты выйдешь? Я ж тебя жду, чтобы ты Леша помог. Лёх! Я не жду тебя, чтобы ты Рэп, замена! Лёх, давай! Не, ну ты, блядь, стоял. Какие мне сюда, Давай! Сиди.
Если в игре две точки не ставить, блядь, то тебе судьба решается в этой игре, блядь. Он, блядь, решил, что мы балуемся, мы дурака, блядь. Ты нырял. А что, блядь, сука, подводник? Сейчас, блядь, после игры я с ним разберусь. Нырну так, что, блядь, нырну так, что он, сука, охуеет. Скажи, что я не прав, Толя. Ты прав. Слушай, мне говорят, ну ты, ну вы, блядь, ты тупой, что, блядь, ты не можешь меня, блядь, на 5 лет. Тебе выпить буду, что ли, говном, блядь? Нет, говорит, не на ты, а на вы, блядь. Ты тушила, блядь, малолетняя. Я тебе сейчас, сука, покажу. Будешь ты судить, сука, разов 5, блядь, в год. Потому что череп, блядь, не будет устанавливать. Стой! Вот троем, Пацаны, мы, конечно, команда еще претензий не сидит. Пацаны играют, уже так свистят. Передайте мяч. Слышь, а сейчас пересмотреть момент можно будет начальник? Можна, якщо ви знаєте, як тут подивитись. Скажу, и просто после этого вот мы везем. А? В ютубе? И с собой нет, я имею в виду через камеру. Да? Да замкните же, ёб! Просто, блядь, когда человек объясняет, знаешь фраза? Ты нырял. Я говорю, какая разница? Мне человек цепляет в ноги. Что значит я ныряю? Я падаю, потому что меня фалят. Какая разница, ныряю, блядь, или я падаю? Минута осталась, блядь. Если ты, сука, судья, блядь. Там Саша, блядь, на него легли, блядь. Я не видел. Блядь, говорит, там, ты еще Саша полил, понимаешь? Судья, иди сюда, пожалуйста. Есть телефон у кого-то? Да, мы тебе сейчас докажем. Когда есть момент пола, есть момент пола. Ну важно, я ныряю, не падаю.